Да, всем здорово, чуваки, с вами всегда я, Дима. Мой канал называется Дорога в лес. Сегодня я пришел в землянку, доделать землянку, типа, подпишитесь на мой канал. Сегодня я пришел в землянку доделать кровать. Вот бревно заготовил. Его надо будет распилить на 4 части, на пеньки. Вот доски, сковороду новую принес, зеркало повесил. Вот я сам. Зеркало еще грязно. Типа вот пила моя дружба. Потом взял новые гвозди, старые гвозди. Тут картошка. Ну все такое. Вот. Сейчас я повытаскаю отсюда вещи и буду распиливать это бревно на 4 части. Потом делать из этого пеньки. Поставлю и сделаю типа мини-кровать. Потом в следующем видео доделаю печку. Ребята, вы меня еще, наверное, спросите, почему так долго не выходили видео. Потому что я тогда болел. А во-вторых, нельзя было снимать. Потому что мне высветили объявление в ютубе. Там же могут типа написать разработчики, что в это время нельзя типа снимать из-за вот этой войны, что сейчас идет. Нельзя снимать. И вот я не снимала это все время. Ну, сейчас тоже нельзя снимать, но я как-то взял, вышел, снял. Но могут мне приписать, что могут вообще удалить мое это видео, что я сейчас снимаю для вас. Так что поддержите мой канал, подпишитесь, поставьте лайк и нажмите на колокольчик, если у вас пока он есть. Ну и смотрите мое видео. Сейчас поставлю на паузу, поставлю где-нибудь телефон. Нажму на паузу, и вы будете смотреть, как я буду вытаскивать эти вещи. Сейчас, погодите. Ребята, я нашел место, где поставить. Вот тут я сейчас телефон поставлю, и вы будете смотреть пока, как я буду вытаскивать вещи. Но сейчас я вот так вот сделаю. Надеюсь, меня видно. Если что... Сейчас мы сделаем. Сделаем это. Ставьте. Стойте-ка. Ну, стойте, ребята, не знаю даже сейчас как поставить. Телефоны падают сейчас. Тоже, блин, делают. Телефона что аж поставить нельзя. Нигде. Ну, сейчас где-то как-то поставлю. Наверное, где-то... Стойте. Вот так вот, вот. Вам меня видно? Сейчас я буду показывать, что как вытаскивать. А вы смотрите. Для начала я бы вытащил бы мои все инструменты. Это гвозди. Надену перчаточки. Вот. Надею перчатки. Сейчас буду вытаскивать. Гвозди еще они. Так, вынесу фонарик. Сковороду из Free Fire, наверное, сбежала. Так, сейчас я это все делаю. Вытащил. Опа. Так. Ну вот, осталось сейчас бревно вот такое. Тогда спилил. Хорошо такое отнести. Так. Вытащил. Ну и вот такие мною заготовленные палочки для будущей кровати. Вот они. 4 штуки вроде. Ну да. Вот они. Фух. Все перенес. Сейчас сниму перчатки. Да.
Ой, телефон. Так вот. Ну вот, ребята, я сейчас вынес, как вы видели, эти все. Сейчас вылезу. Надо будет проход сделать. Так, вот. Пакет я вынес, и все мои заготовленные доски, пила. Вот так вот это сейчас выглядит. Потому что я не убирался. Дверь пока кину. Перчатки. Вот так вот. Ну вот так вот пока земляночка. Какой-то уже дурачок кинул мусор. Кто-то ходил походу. Да я не знаю какие. Даже тут ходят люди тоже. Мусорят. А мне потом это убирать. Да, ладно, уберу. Запомню. Так. Вот тут я тогда сидел, чесал, обчесывал от коры вон те бревна. Ну вот они. Вот эти бревна. А вот ножик мой, который я тогда разжег печь, и от перчаток остались следы. Да, ножик может так и отлететь. Вот. Ткнул травишки. А, вот тут я еще для вбил раз гвоздь. Ну, типа, да, почти уже наполовину. Ну, тут уже нет. И второй. Это чтобы если умывальник повесить потом и мыться. Походу скоро дождь будет. Так что... О! Снег пошел. Офигеть. Да, ладно. Сейчас поставлю телефон. И... что буду? Буду как-то это все делать. Распиливать то бревно большое и все такое. Ладно, ждите, сейчас поставлю телефон, чтобы видно было. А вы смотрите. Ребята, вот так вот поставил телефон. Вам, наверное, меня будет видно. Вот я сейчас буду вот тут пилить бревно. Снег пошел. Но только что какой-то маленький снег идет. Сейчас буду распиливать. Ну и делать, типа, ща погодьте. Сделаю как-то получше. Ну вот так вот, да. Вам все видно, сейчас буду надену перчатки. Перчатки надею. Опа. Вот так вот. Беру такое бревнышко. Вот оно. Раз, два, три, четыре. И... шишки падают. Беру просто пилу и буду распиливать. Вот так вот я буду потихонечку, помаленечку распиливать. Так вот это пилится все. Это ветер. Поднялся. Ладно, ребят, сейчас походу поставлю на паузу и спилю эти все бревна. Короче, ребята, распилил пока 2 бревна за 25 минут. Это просто офигеть. Плюс это ель. Пилится тяжело. Вот такие бревнышки. Опа. Опа. Куда? Покатилась. Оп. И опа. Не укачешься. Ну вот, короче, распилил пока 2 бревна. Сейчас еще
Это за 25 минут пока что. Если это 25, это 25, 50 минут всего лишь. Сейчас поставлю паузу, еще эти два разрублю. И все. Ну вот, ребята, допилил бревна. Капец устал. Я пилил там. Вон там распилено. Вот эта херня. И это я пилил. Вот все 4 бревна. Раз, два, три, 4. Это чтобы основу сделать для землянки. Там в углу поставить немножко тут и прибить эти бревна, и будет кровать, считай. Ну, сейчас я пойду еще кое-какие досочки спилю и принесу. Сейчас, подождите, я это займет где-то 5 минуточек. Ну вот, ребята, еще сходил, спилил вот такие две балки, типа, чтобы прибить каркас. Сейчас спущу землянку, намечу каркас, но вы потом увидите. Ну вот, ребята, вот такие я сделал, так скажем, возвышение для кровати. Вот, прибил раз вот такую штучку. Вот упала. Потом и два. Тоже упала. Крепко. Ну-ка, ну, шатается, но держит. Служить будет. Ладно, сейчас пойду спущусь, поставлю. Вы пока посмотрите, сейчас спущусь в землянку. Вот это подмел. Все такое. Вот так вот. Я поставлю телефон. Поставить бы. Ну, наверное, так. Ну, наверное, вот так вот, да. Вот. Меня видно, сейчас буду заносить. Приятного просмотра. Опа. Вот, ребята, первая штуковинка. Так. Вторая штуковинка. Фу. Так, пока пусть это все будет сейчас. Фу. Даже не знаю пока, как это будет. Не представляю, что в мозгах. Так, ладно, сейчас. Оп. Вот, ребята, принес доски. Вот такие балки. Сейчас буду примечать. Вот, заметил. И все. И вот так вот это будет прибито. Все. Потом еще добавлю, это, конечно, мало. Мало. Потом еще подбавлю, и все. Будет хорошая
кроватка вот такая маленькая. Но посидеть-то будет так вот можно около. Тут будет столик вот тут. Ну вот, ребят, вот так вот, короче, все поставил. Вот. Ой. Вот так вот. Там еще не хватило, потом еще завтра приду, сделаю. Зеркало все такое. Вот длинненький. Вот тут как раз дверь будет открываться. Вот так, оп, и все. Зашел. Вот тут, вот сейчас сяду. Сел. Вот. Вот тут будет столик такой раскладной. Открою, положу что-то, закрою и все. Типа достал, положил телефон и все. Сейчас прибью это все. И все. Пока на сегодня хватит. Уберу сюда, пойду домой. Сейчас поставлю на паузу, как прибью. Ну, а вы смотрите. Либо не на паузу, а положу куда-нибудь. Ну, вы смотрите, короче. Ну вот, ребята, прибил. Гвозди положу. Тут гвозди дорогие стали. Вот, все прибил. Как вы видите. Вот, все держится. Вот такая, короче, вот, смотрите. Конструкция, вот она. Сама кровать. Вот тут я еще несколько так подбавлю. Вот это все. И будет такая кровать. Подушку принесу. Еще такое что-нибудь. Помою зеркало. Еще дырки вот тут мхом заделаю потом вот тут. И все. И вон, видите, просвет. Доделаю камин. Сделаю место для спичек. Поставлю печку. Все такое. Ну и все. На этом был я, Дима, мой любимый канал. Всем спасибо. Всем пока. До новых встреч.